И скоро уже будет 26 апреля спектакль «Жемонерни», о котором на этот год я будет говорить. Je sais pas, je vais voir. Я и так, наверное, меня слышно. Наши партнеры театр на Таганке приглашают на спектакль произведения Ромена Гори «Обещание на рассвете». Спектакль пройдет 26 апреля. Для студентов ПроСНОУ по 100 рублей всего билеты. Записаться нужно до вторника у Елены Владимировны Вороновой в деканате факультета гуманитарных наук. Спектакль на французском языке с русскими субтитрами. Очень интересно, так что приходите. Возможно, смотреть студентов. Вы также можете записаться у нас на сайте mustrana.ru. Можно следующий слайд? Это французский театр и французский актер, соответственно, приехали из Газпрома. Вот здесь есть сайт mustrana.ru. Мы вывесим все с видео в сегодняшней лекции. Мирам любезно согласилась нам это разрешить. Вот, мы будем там свешивать все новости, все наши будущие мероприятия. Я, наверное, во-первых, хотела бы сказать всем большое спасибо, что вы сегодня пришли. Да, во-первых, спасибо Тросноу за то, что они нам разрешили провести это мероприятие здесь. И от всего проекта «Музыка с перевода» я вас очень благодарю, что вы к нам присоединились. Я надеюсь, что вы будете подписываться на наши новости. И это уже наше второе мероприятие. Первое было 15 февраля. И мы такие мероприятия устраиваем минимум раз в месяц. Вот, будем рады, если будете следить за нашими новостями и будете присоединяться к нашим другим мероприятиям. Все мероприятия бесплатные, поэтому всех ждем, всем будем очень рады. Вот, я хотела бы передать слово Мирам Анисимов. Мы сегодня будем говорить с вами о современной французской литературе и также поговорим о Ромене Гори. Вот. Думаю, здесь можно поаплодировать, потому что спасибо. Bon, merci. Bien, bonjour d'abord. Alors, nous fêtons, enfin je suis écrivain, mais on vous l'a sûrement déjà dit, je suis écrivain et romancière et biographe. Мириам хотела бы поблагодарить вас за то, что вы пришли на эту импровизированную конференцию. Вам уже представили, кто она, что она, но она повторяет еще раз. Она писатель, биограф, историк и географ. Donc, j'ai publié 11 romans, dont le dernier, il y a 5 mois, au mois de janvier, des éditions du Seuil, et je suis l'auteur de 3 grandes biographies. Мириам написала 11 романов, которые были изданы в французских издательствах. Также в ее творчестве 3 биографии, которые она написала, и которые также были изданы. Ее последний роман был опубликован совсем недавно, 5 месяцев назад. Alors, le dernier s'appelle Jour nocturne. Il est publié aux éditions du Seuil en janvier. Это произведение было опубликовано в издании Éditions du Seuil. Это роман, который называется «Ночной день», если перевести «Ночной день». Voilà. Donc là, je ne suis pas venue vous parler de mes romans, mais je suis venue vous parler de mon travail de biographe. Et donc, les 3 écrivains auxquels j'ai consacré des biographies sont 3 écrivains importants, juifs, qui ont tous traversé d'une manière ou d'une autre la guerre et l'extermination des Juifs d'Europe. Она вкратце расскажет о своем творчестве, но особое внимание она хотела бы уделить биографиям 3, по ее мнению, великих людей. Это евреи по национальности, которые пережили Вторую мировую войну. Она расскажет об их жизни, об их подвигах, скажем так, духовных подвигах. Люди, которые смогли преодолеть все трудности Второй мировой войны. Donc, le premier s'appelle Primo Levi. C'est un écrivain
mondialement célèbre pour ses récits sur l'expérience qu'il a vécue à Auschwitz pendant 1 an et son retour vers l'Italie. Le second, c'était donc Romain Gary, dont je vais vous parler, et qui est un écrivain français né à Vilno en 1914. Et le dernier, c'est un écrivain russe que vous connaissez sans doute, enfin je l'espère, il s'appelle Vassili Grossman. Bon, значит, это биография 3 людей. Первый – это известный французский писатель Леви. Нужно сказать, что он пережил ужасы Аушвица, это Дахау. Это еврей польского происхождения. После этого, после освобождения, он переехал в Италию, потом жил во Франции. Второй человек – это Гаринь. Это писатель, французский писатель, тоже еврейского происхождения. Он родился в Вильно, сейчас это Вильнюс. Вот, потом он переехал в Польшу, потом в Швейцарию и во Францию. И третья биография – это Василий Гроссман. Это наш соотечественник, который, скажем так, принадлежал в эпоху, в советскую эпоху. Он считался диссидентом. Вот, ну, это совершенно нормально, несогласие с существующим строем. Поэтому вот его биографию, это последняя биография, которую написала госпожа Мириам. Alors, je ne sais pas si on vous enseigne Vassili Grossman à l'école ou à l'université, mais vous aurez la bonne nouvelle qu'il est considéré mondialement comme un des plus grands écrivains ou quasiment un des 5 plus grands écrivains du XXe siècle. Et ça, son chef-d'œuvre Vie et Destin est traduit absolument dans le monde entier et considéré comme le plus grand roman quasiment de la deuxième moitié du XXe siècle. Vie et Destin. Vie et Destin? Oui. Госпожа Мириам не знает, читали ли Василия Гроссмана и преподают ли его в школах, но в Европе и во всем мире он входит в 5 самых достойных представителей литературы конца 20 века, второй половины 20 века. И в частности, на многие языки был переведен его роман «Жизнь и судьба». Alors, d'ailleurs, récemment, vous avez peut-être vu à la télévision russe, moi je l'ai vu en France, il y a eu un documentaire qui est passé très récemment sur la télévision russe sur Vassili Grossman, un documentaire d'1 heure. Госпожа Мириам не знает, смотрели по телевидению. Во Франции этот документальный фильм показывали, документальный фильм продолжительностью 1 час. Этот фильм о Василии Гроссмане. Очень интересный фильм в плане биографическом, рассказывает о его жизни, о его творчестве. Если есть такая возможность, посмотрите обязательно. Très bien. Alors maintenant, j'en viens à Romain Gary, puisque la France célèbre le centenaire de sa naissance. Ну, сейчас мы перейдем к жизни и творчеству Гари, потому что во Франции отмечалась столетие со дня его рождения. Donc Gary est né, d'abord il est né, Gary c'est son pseudonyme d'écrivain, un de ses pseudonymes d'écrivain, il en a eu plusieurs. Гари – это один из его псевдонимов, у него много псевдонимов, но самый популярный и известный во всем мире – это Гари. Et donc, il est né, et son nom de naissance c'est Roman Katsev. Roman Katsev. Роман, настоящего имя – Роман Кацев. Il est né dans une famille juive à Vilna. Он родился в еврейской семье в городе Вильна, на территории Российской империи. En Lituanie en mai 1914. В 1914 году он родился. Сейчас это территория Литвы. Да, Литвы. Et donc, il est né dans une famille riche, très aisée, et il est né l'année donc de la déclaration de la Première Guerre mondiale. Он родился в довольно-таки обеспеченной семье, можно сказать, богатой семье, и он родился через несколько дней после объявления Первой мировой войны. Et il n'a donc pas connu son père parce que son père était enrôlé dans l'armée russe comme soldat et les Juifs des États baltes, des 3 États baltes, ont été expulsés par les Russes à l'intérieur de la Russie. Donc sa mère, Mina Ovtchinska, a été expulsée avec son bébé hors de Vilno, avec tous les Juifs de la ville, et donc 1914, oui.
значит, после начала Первой мировой войны многие семьи, еврейские семьи, были сосланы в Сибирь, вглубь России, практически всех государств нынешних государств Балтии. И мать Гари также была вместе с младенцем сослана в Сибирь. Alors on ne sait pas exactement où le petit Gary et sa mère ont passé les années de la guerre, peut-être dans la famille de sa mère à lui, puisqu'ils habitaient une ville juive qui était dans la zone de résidence obligatoire des Juifs et qui était située sur la frontière russe et qui s'appelle Svetsiani. Svetsian ou Svetsiani. C'est au nord de la Lituanie et c'est sur la frontière de la Russie. Значит, семья Гари, она проживала как раз на территории, нынешней территории Литвы, практически на современной границе между Литвой и Россией. Вот. Ну и первые детские годы он провел там. Donc, en 1921, les Juifs qui ont survécu à la déportation par les Russes ont eu le droit, ceux qui avaient survécu, ont eu le droit de rentrer dans les États baltes. Donc, Gary et sa mère ont manifestement survécu. Ils sont rentrés à Vilno, ils sont arrivés en 21 et ils ont découvert le père de Gary avait fini la guerre et ne les voyant pas revenir, il a cru qu'ils étaient morts et donc il était en ménage avec une jeune femme et il avait eu 2 enfants pendant cette période. В 21 году, когда советское правительство уже разрешило вернуться всем депортированным обратно в прибалтийские страны, мать вместе с маленьким Гарри вернулась, и она обнаружила, что ее муж, отец Гарри, который уже вернулся с войны, он подумал, что они погибли, что они умерли, он женился во 2-й раз и жил уже с другой семьей, у него родилось 2 детей. Alors, donc le couple, donc Gary n'a finalement, dans sa petite enfance, jamais connu son père qu'à 6 ans, et les époux Katsev se sont séparés, et sa mère est partie pour Varsovie. Но так как его отец, которого он увидел только в возрасте 6 лет, он не хотел расставаться со своей второй женой, был оформлен официальный развод, и мать вместе с маленьким Гарри уехала в Варшаву. Et donc, ils ont passé 2 ans à Varsovie, où la mère de Gary lui a fait donner des leçons de français. И в Варшаве они прожили 2 года, и там же в Варшаве его мать начала обучать французскому языку. Et ils sont arrivés, ils ont réussi on vendait à Varsovie, les Juifs achetaient des visas qui étaient des faux visas fabriqués en Italie pour rentrer en France, parce que à cause de l'antisémitisme qui régnait aussi bien en Pologne qu'en Russie, ils voulaient tous ou aller en Amérique ou en France, et donc la plupart arrivaient clandestinement, et c'est après qu'ils légalisaient leur situation. Нужно сказать, что по прошествии 2 лет после жизни в Варшаве его мать сумела достать фальшивые подложные визы, которые тогда делали в Италии, потому что ситуация, атмосфера антисемитизма, которая царила в Польше, ну и в Западной России, тогда еще, конечно, была неприемлема, и поэтому все хотели уехать в какую-то страну Европы, цивилизованную, как в то время считалась страна Европы, Франция, Италия, но в большинстве лица еврейской национальности, они предпочитали уезжать в Соединенные Штаты. Тогда назывались североамериканские штаты. Donc, Gary et sa mère, on le sait que j'ai trouvé toutes les archives, bien entendu. Donc, il est arrivé avec sa mère par Vintimille, donc par l'Italie, en 1929 à Nice. Elle avait un frère à Nice qui était bijoutier, Madame Katsev, et donc c'est le début de la vie en France de Romain, qui va transformer tout de suite son prénom Roman en Romain, plus français, Katsev, et il va rentrer tout de suite au lycée français, donc lycée Masséna, à Nice, en classe de 4e, et dès la première année, il est premier en français, en littérature. В 29 году через Италию они
приехали во Францию, в Ниццу, потому что в Ницце проживал двоюродный брат его матери, который был ювелиром. Они остановились у него, он помог им легализоваться во Франции, и в том же 29 году Гарри поступил в лицей, французский лицей, и уже после первого года обучения, он поступил на 4-й год обучения, он считался лучшим учеником по французскому языку. Alors sa mère a réussi après quelques années très difficiles, les débuts, où elle vendait de la brocante, elle prenait de la brocante à condition chez les antiquaires dans une valise et elle essayait de les vendre dans les palaces de la Côte d'Azur. C'était très difficile les quelques premières années. Да, первые годы пребывания во Франции были тяжелыми. Для того, чтобы оплачивать учебу сына, его мать, мадам Кацеф, она была вынуждена, благодаря своему двоюродному брату, который имел связи в антикварном мире, она брала на реализацию различные антикварные вещи и типа как работала как камевояжер, продавала им владельцам богатых вилл на побережье Лазурного берега. Et donc, elle a réussi, après ça, à ouvrir une pension de famille, très bien, sur le boulevard Carlone, à Nice, qui était une pension de famille russe, modeste mais très très bien, qui recevait comme pensionnaires pratiquement que des Russes. И вот она смогла накопить некоторую сумму денег и открыла семейный пансион в Ницце. Это прям на окраине Ниццы, на побережье. И что самое интересное, это был пансион в основном для русских семей, которые эмигрировали во Францию, которые не могли себе позволить шикарные виллы и отели, у которых был скромный достаток, но она давала предпочтение исключительно российским семьям. Alors la pension s'appelait Mermont, pourquoi? Mer comme mer et mont comme montagne, les montagnes de Nice. Этот пансион назывался Мермон. Если перевести мер – это море, мон – это монтань, гора. Мермон, так назывался этот пансион. Donc Gary et sa mère vivaient dans la pension. Ils avaient chacun une chambre d'hôtel. Ils n'ont jamais eu d'appartement ensemble. Ils vivaient chacun dans une chambre. Гарри и его мать, они также жили в этом семейном пансионе, как в гостинице. То есть у них не было какого-то своего жилища, своей отдельной квартиры. Et donc Gary a commencé à écrire. D'abord, il faut faire le portrait de sa mère, et qui était une femme très courageuse, très extraordinaire, mais qui était un peu folle et mythomane, et qui avait un caractère comme ça très théâtral et très spectaculaire. Прежде всего, нужно сказать о его матери. Это была очень такая экзальтированная женщина. Можно было сказать, что она была с небольшой сумасшедшей. Она увлекалась театром. Et donc, elle avait qu'une passion dans sa vie, c'était son fils, et elle a quasiment fabriqué, déjà avant qu'il devienne un écrivain, le mythe de Romain Gary. И можно сказать, что вот эти фантазии, это она создала вот этот миф Ромена Гарри, то есть она создала своего сына. Alors, elle lui disait, tu es le plus beau, tu es le plus grand, tu seras ambassadeur, tu seras acteur de cinéma, toutes les femmes seront à tes pieds, etc. Tu seras un héros. Et il a fait tout ça. Она его готовила к тому, что он станет великим. Она говорила, ты самый красивый, ты самый умный, ты станешь послом, все женщины будут от тебя без ума, ты станешь киноартистом, ты будешь сниматься в кино, ты приобретешь мировую славу. То есть она готовила его к какому-то великому пути. Alors elle racontait qu'elle avait été actrice, alors elle n'a jamais été actrice. Et un des amis de lycée de Romain Gary, qui est resté ami toute la vie et que j'ai rencontré, disait, elle n'a jamais été une actrice au théâtre, mais c'était une grande actrice dans la vie. И он часто встречался со своими друзьями, которые знали его мать, и все всегда говорили одно и то же. Твоя мать никогда не была актрисой, она не сыграла ни одной роли в театре, но она была актрисой по жизни. Donc Gary va passer sa vie finalement à être, j'espère que vous pouvez traduire, le ventriloque de sa mère, de remplir toutes les missions qu'elle lui aura confiées. C'est très important parce que il a toute sa vie voulu rendre hommage à cette femme. И нужно сказать, что чтобы как-то отдать должное своей матери, он постарался реализовать все то,
что она в него вложила, и то, о чем она мечтала. То есть все, что она говорила, он старался это выполнить. Ну, я не говорю про посла, но как актер, как писатель, он действительно стал великим человеком. Alors, il a commencé sa carrière de Don Juan très jeune, il était très beau mec. Нужно сказать, что его карьера началась, так как он был довольно симпатичный, даже сказать, можно сказать, красивый. Он начал свою карьеру Дон Жуана очень рано. Alors, il ramenait ses conquêtes, les jolies femmes qu'il séduisait à sa mère, et tout de suite, sa mère le mettait mal à l'aise en disant « Regardez comme mon fils est beau, regardez, etc. » Но эти женщины очень быстро, были недолгие связи, так как только он знакомил этих женщин со своей матерью, она начинала их донимать, смотрите, какой мой сын красивый, он самый лучший, в конце концов, женщины не выдерживали и уходили. Donc, c'était une vraie mère juive caricaturale. Ну, то есть это какая-то, можно сказать, настоящая еврейская карикатурная мать, которая всегда всем недовольна. Donc, il va rencontrer dans cet hôtel de sa mère le premier vraiment grand amour de sa vie, qui est une jeune juive hongroise de la haute société de Budapest, dont le père possédait les charbonnages de Hongrie. Но первая настоящая любовь, которую он встретил, как ни странно, это была женщина, которая поселилась в их пансионе. Она не была русская, она была из венгерской еврейской семьи, а ее отец, ну, он был не крупным промышленником, но он был крупным владельцем нескольких шахт, угольных шахт в Венгрии. Je vous parle d'elle d'abord parce que c'est un personnage remarquable. D'abord, elle était très très belle. Et pour l'époque, c'était rare qu'une femme de 25 ans vive seule et ait des amants et vive complètement libre comme on vit aujourd'hui. Mais elle le faisait dans les années 30. Ну и почему она хотела остановиться на персоне этой женщины? Потому что в 30-е годы очень редко женщина в возрасте 25 лет, которая никогда не была замужем, вот, и которая имела много поклонников, скажем так. Вот, то есть она женщина нетипичная для своего времени. Alors Gary aurait bien voulu l'épouser. Elle était un peu plus âgée que lui, mais elle avait absolument l'intention d'épouser personne et de continuer sa vie. Mais je vous en parle parce que elle va apparaître pratiquement, périodiquement et de façon déguisée ou pas dans toute l'œuvre de Gary. C'est vraiment la femme, au milieu des centaines de femmes qu'il a conquises, c'est celle qui, enfin c'est ce qu'il m'a dit en tout cas aussi, c'est celle qu'il a vraiment aimée. Ну, так как образ этой женщины будет постоянно встречаться в его произведениях, можно сделать вывод только один. У него было больше 100 женщин, с которыми он встречался за всю свою жизнь, но любовь он сохранил только к одной, к первой. Она была старше его, и для всех это было удивительно, так как она не хотела выходить замуж, но все-таки вышла замуж. Alors c'est une histoire tragique, il en parle dans un de ses livres qui s'appelle notamment La nuit sera calme, La nuit sera calme. Это очень такая трагичная история. Он рассказал об этой истории в одном из своих романов «Ночь будет спокойной». Oui, parce que donc au moment où la guerre approchait, la Deuxième Guerre mondiale, le père de cette jeune femme a voulu que sa fille, il avait peur de la guerre en Europe, il savait pas qu'elle viendrait couvrir toute l'Europe, et il a demandé à sa fille de rentrer à Budapest, et comme elle ne voulait pas, il lui a coupé les vivres. Elle fréquentait que des palaces. Et comme elle voulait économiser son argent et ne pas rentrer, c'est comme ça qu'elle est arrivée dans cet hôtel, chez la mère de Gary. Ну, как она попала в этот пансион, ведь Мириам говорила, что в основном там селились русские семьи, приезжие из России, иммигранты из России. Но приближалась Вторая мировая война, уже к власти пришел Гитлер, никто не знал, что Гитлер собирается поработить всю Европу, но ее отец, он, во-первых, был против этого брака, и он настоял, чтобы дочь приехала в Будапешт. Она отказалась, тогда он перестал присылать ей деньги, и чтобы как-то влачить не совсем жалкое существование, она очень экономила, и вот она поселилась в этом пансионе, потому что цены были приемлемы. Donc Gary va se séparer de sa mère la première fois pour commencer ses études de droit, parce qu'elle le force. Là, il a déjà commencé depuis l'âge de 14 ans. Il écrit des nouvelles, il essaie, enfin, il veut devenir écrivain.
et elle veut qu'il ait un métier. Et donc, pour lui faire plaisir, il s'inscrit à la faculté de droit et il va passer 1 an à Aix-en-Provence, puis monter à Paris. Нужно сказать, что творчество он начал писать очень рано, в возрасте 14 лет. Он писал небольшие статьи в местные газеты, любые публикации, значит, не чурался ничем, но его мать настаивала, чтобы он получил какую-то профессию. Поэтому он переехал в Aix-en-Provence, это недалеко от Парижа, поступил на факультет права, где он проучился 1 год, затем он переехал в Париж. Alors, à Paris, il est très pauvre, sa mère lui envoie un peu d'argent, le droit l'intéresse pas, donc il ne va quasiment jamais au cours, et il est dans un hôtel d'étudiants place de la Contrescarpe à Paris, et il passe son temps soit à séduire des jeunes filles, soit à écrire jour et nuit des nouvelles qu'il envoie aux journaux. Et sans que, au début, il a du mal à, enfin, au début, on lui renvoie ces nouvelles sans les publier au début. Ну, когда он переехал в Париж, он поселился в общежитии университета, но он редко посещал занятия, потому что юриспруденция его не интересовала. И он проводил половину дня в обществе молодых женщин, а вечерами и ночами писал статьи, которые он отсылал в различные газеты, но поначалу его не печатали, ему эти статьи возвращали. Et donc, un beau jour, il admire Joseph Kessel, je ne sais pas si ça vous dit quelque chose, mais c'est un écrivain qui était immensément célèbre, et Gary rêvait de ressembler à Kessel parce qu'il était beau, viril, il écrivait des histoires très viriles, et donc les 2 premières nouvelles de Gary, qu'il publie encore sous le nom de Katsef, vont paraître dans le journal Gringoire, dans les pages littéraires, où publie des écrivains très connus. 2 nouvelles. В это время он познакомился с очень известным французским писателем Кессель. Я не знаю, вам говорит это имя что-нибудь? Нет, но он тоже был красивый мужчина, такой мужественный любимец дам. Вот. У них было очень много общего, и поэтому, чтобы хоть как-то начать свои публикации, 2 первых его очерка или там рассказа были опубликованы под именем Кессель. И они были опубликованы в литературном сборнике, который издавался в Париже. Alors Gringoire, je tiens quand même à le dire, qui était un journal prestigieux, va se salir puisque il va devenir un journal fasciste. Et Gary ne collaborera plus dès que le journal publie des articles fascistes. Журнал Григуар, газета Григуар, где он опубликовал свои эти очерки, она была очень популярной во Франции, но начиная с 1939 года эта газета она приняла профашистский, скажем так, характер, и Гарри отказался печататься там, так как он был против фашистов. Donc il va obtenir Gary obtient avec sa licence de droit de justesse, et il part faire son service militaire dans l'armée de l'air, ce qui était son vœu. Il voulait être aviateur. Но с грехом пополам он закончил свое обучение на факультете права, получил диплом, но в это время его призвали в армию перед началом войны, и он попал в авиацию. Потому что это была его мечта, он хотел в детстве стать летчиком. Et donc, il avait été naturalisé en 1935, hein, c'est pour ça qu'il fait son service militaire dans l'armée française. И нужно сказать, почему он согласился поступить на военную службу, чтобы натурализоваться. До этого он имел вид на жительство, он не являлся французом. Но так как он стал солдатом, военнослужащим французской армии, то есть после службы автоматически он становился гражданином Франции. Alors, comme tous les jeunes qui avaient fait des études, il était dans un bataillon qui sortait automatiquement officier à la fin des études. И нужно сказать, что он был не солдатом, он был офицером, потому что факультет права по окончанию, как у нас военные кафедры, то есть студенты, которые проходили военную кафедру, они получали звание офицера, первое офицерское звание. Alors, à l'époque, la France était en train de devenir fasciste, et il a été le seul étudiant à ne pas il a réussi tous les examens, à ne pas être nommé officier parce qu'il était juif. Но по идее он должен был стать офицером, он сдал все экзамены отлично,
Но так как он был евреем, он не получил офицерского звания. En fait, et donc c'est pour lui une déception très grave et il ne dira même pas à sa mère pour pas la Для décevoir. него это, конечно, было большим ударом, разочарованием, но он не сказал ничего об этом своей матери. Et donc, quand la guerre éclate, il est mobilisé dans l'armée de l'air et à ce moment-là, la France est occupée par les Allemands. Le gouvernement du maréchal Pétain collabore avec l'Allemagne nazie et le gouvernement français est évacué. La France est divisée en deux zones, la zone occupée au nord et la zone non occupée au sud. Et le gouvernement français est d'abord évacué à Bordeaux et il sera plus tard évacué à Vichy. Et le bataillon de l'armée de l'air est évacué aussi à Bordeaux et Gary donc se retrouve à Bordeaux. Тут началась Вторая мировая война. Половина Франции, как вы знаете, была оккупирована. Правительство Петена пошло на соглашение с нацистами. И Франция была разделена на две части. Северная часть находилась под оккупацией, под немецкой оккупацией, а правительство Виши заседало на юге. Но потом они переехали в Бордо. И батальон, в котором проходил службу Гари, он также был передислоцирован в Бордо. Так он очутился в Бордо. Et donc là, il entend l'appel du 18 juin, le fameux appel du général de Gaulle, qui appelle tous les Français qui ne veulent pas devenir allemands fascistes à rentrer en résistance et à suivre son appel. Et Gary va, dans les jours qui suivent, voler un avion sur l'aéroport de Bordeaux et traverser la Méditerranée et atterrir dans les colonies françaises d'Afrique du Nord. 18 июля по радио было передано обращение, известное обращение Шарля де Голля, который призвал всех французов бороться против фашистских захватчиков, вступать в ряды сопротивления и всеми силами бороться, чтобы изгнать захватчиков с территории Франции. Гари угнал самолет с военного аэродрома Бордо, пересек Средиземное море и приземлился на одной из авиабаз бывших французских колоний в Алжире. Alors c'était un risque énorme parce que les soldats qui désertaient l'armée française pour rejoindre le général de Gaulle qui était condamné à mort risquaient eux-mêmes la cour martiale et l'exécution, la peine capitale. Да, то есть те солдаты, которые последовали призыву Шарля де Голля, они не считались дезертирами, они считались изменниками. И это был двойной риск, потому что он угонял самолет, и в случае, если бы его поймали, его бы судили не как дезертира, а как предателя Родины. То есть это было однозначно смертному приговору. Donc Gary va réussir depuis l'Algérie à s'embarquer sur un bateau polonais, comme il parle le polonais. Il repère dans le port un bateau polonais et en pleine nuit, il se glisse avec des soldats polonais ivres sur le bateau où il trouve d'ailleurs des Français libres déjà qui ont fait la même chose. Et donc il va rejoindre le général de Gaulle en Angleterre. Из Алжира ему удалось тайком пробраться на пароход, который следовал в Англию. Там на этом пароходе было очень много поляков, так как он говорил по-польски, он очень быстро нашел с ними общий язык. Но там же были и французы, которые хотели встать под знамена Шарля де Голля. Нужно сказать, что Шарль де Голль тоже был объявлен государственным преступником и был приговорен к смертной казни. И вот на этом пароходе они из Алжира прибыли в Великобританию, чтобы вступить в армию Шарля де Голля. Alors à l'époque, la France libre, elle n'a pas de territoire en dehors des colonies françaises, des gouverneurs des colonies françaises qui se rallient à De Gaulle. Certains sont ralliés au maréchal Pétain, d'autres à De Gaulle. Donc De Gaulle va établir territorialement sa France libre parmi les colonies, les gouverneurs des colonies, mais c'est pas grand-chose. Quand on voit les photos, c'est devenu un mythe, mais on voit 20 soldats et un vieil avion. Mais c'est comme ça que va commencer la légende. Ну, это, в принципе, такая легендарная личность, де Голль, и вообще все, что связано с ним, это легенда, потому что французские колонии, они тоже поделились между правительством Петена и свободной Францией, которую руководил Шарль де Голль. И сейчас в архивах можно встретить фотографии. И то есть губернаторы этих колоний точно так же, одни примкнули к Петену, правительству Петена, а другие
значит, приняли сторону Шарля де Голля. И очень смешно было видеть фотографии, старый, можно сказать, ржавый самолет, и около него 20 солдат, написано «Армия свободной Франции». Ну, то есть доходило до такого. Но это было самое начало, так рождались легенды. L'armement est tellement, les avions arrivent en pièces détachées dans des caisses et ils sont en tellement mauvais état qu'en fait les premiers aviateurs de la France libre ne vont pas mourir en combattant les Allemands, mais dans des accidents d'avion, simplement. И вот, как говорится, в самом начале, как доставлялись, эти самолеты доставлялись деталями, их собирали уже там. То есть из Франции как-то тайком, скажем так, контрабандным путем доставлялись агрегаты, моторы, какие-то запчасти. И вот эти полуразвалившиеся самолеты, они собирались. И первые летчики свободной Франции, они гибли не в боях с немецкими летчиками, они гибли в результате аварий. Donc Gary va participer à toutes les opérations de la France libre au Moyen-Orient et en Afrique, et il sera rapatrié vers l'Angleterre quand approche le débarquement en Normandie des forces alliées. Из Англии он вернулся опять в Северную Африку, он воевал в Северной Африке, на Среднем Востоке, это по Ближнему Востоку, то есть это страны Магриба. И он вернулся в Англию к моменту, когда была первая высадка в Нормандии, высадка союзников в Нормандии. Donc, quand il arrive en Angleterre, c'est pour vous dire à peu près ce qui s'est passé, parmi les engagés de son escadrille de Lorraine, il ne reste que de groupe originel, il reste 5 personnes, dont lui. К тому моменту, когда он вернулся в Великобританию, от всей эскадрильи Лорен, где он служил, осталось всего 5 человек. Из тех, кто начинал участвовать в первых боях. Donc Gary va être reformé. Les Britanniques trouvent que les Français ont été très mal formés en tant que pilotes et navigateurs, et donc ils vont mettre de l'ordre dans tout ça. Il y a plein de nouveaux engagés qui arrivent, et donc ils vont créer des bataillons français sous la Royal Air Force qui vont faire une formation anglaise. Нужно сказать, что английское военное руководство не доверяло французским пилотам новые самолеты, потому что они считали, что они очень плохо подготовлены и как пилоты, и как штурманы, то есть они не могут летать на этих самолетах. Поэтому Гарри, он записался в батальон воздушных сил Великобритании, где он начал проходить обучение на новых типах самолетов, на самолетах британских. Donc Gary va participer comme aviateur à des missions qui préparent le débarquement, et il va surtout participer à des missions de bombardement du nord de l'Allemagne et de la Hollande. Et c'est au cours d'une de ces opérations qu'il est blessé grièvement, avec son pilote qui a reçu des éclats de plexiglas dans les yeux. Attendez, mais malgré ça, ils ont non seulement posé les bombes, lui il avait des éclats d'obus dans le ventre, mais ils sont revenus en Angleterre. Et c'est comme ça qu'il est devenu compagnon de la Libération. Нужно сказать, что когда он прошел обучение, он участвовал в воздушных операциях, когда производили бомбардировку севера Германии и Голландии, потому что, чтобы подготовить высадку десанта в Нормандии. И вот во время одного из этих боевых вылетов самолет был подбит, летчик практически ослеп, потому что взрывом снаряда разорвало колпак плексигласа обтекателя, и осколки плексигласа попали ему в глаза, он не видел ничего. Сам Гарри был ранен осколком в живот, но тем не менее экипаж выполнил задачу, боевую задачу, были сброшены бомбы, и они смогли вернуться на авиационную базу в Великобритании и посадить самолет. Et donc, Gary, pendant toute la guerre, a commencé à écrire son premier roman, le premier roman qui sera publié, qui s'appelle Éducation européenne. И тогда же, во время войны, Гарри начал писать свой первый роман, который назывался «Европейское образование». Et donc, Европейское обучение. Eh bien, il a rencontré à Londres, lors d'une permission, une jeune femme anglaise qui est plus âgée que lui,
qui appartient à la haute société anglaise et qui est une journaliste très célèbre, qui est rédactrice en chef des pages culturelles du magazine Vogue. Elle est folle des Russes. Elle croit que Gary est russe. Там же в Англии он познакомился с женщиной, которая была старше его. Эта женщина принадлежала к высшему обществу. Она была главным редактором журнала Vogue. И она была без ума от русских, и она считала, что Гарри русский. Et donc, Gary va passer de la caserne à la belle maison d'artistes de Leslie, elle s'appelle Leslie Blanch, dans le quartier des artistes de Londres. Il prend son premier bain pendant cette période de guerre avec de l'eau chaude et il dit à sa maîtresse, si ma mère me voyait dans cette baignoire, ce serait extraordinaire. И вот он переехал из казарм, где он жил, в этот квартал Богемы, лондонский квартал Богемы. И впервые за все время войны он принял ванну, теплую ванну, шикарную. И он сказал своей даме, что если моя мама увидела меня в этой шикарной ванне, она бы просто была без ума от счастья. Et donc, il va épouser cette femme qui va faire publier le roman de Gary. Son premier roman ne paraît pas en français d'abord, mais en anglais, en traduction anglaise en 1944. И первый роман Гарри был издан на английском языке. Он был переведен с французского на английский и был издан в 1944 году. И тогда же он женился на мадам Эльсафет Бланш. Leslie Blanch. Ее звали Лесли Бланш, главный редактор журнала Vogue. Et donc, après la guerre, Gary va rentrer au Quai d'Orsay parce que le général de Gaulle veut rénover le Quai d'Orsay parce qu'à part un ambassadeur, tous les ambassadeurs qui sont antisémites et fascistes se sont ralliés au maréchal Pétain. Donc, il veut créer un Quai d'Orsay, un double Quai d'Orsay avec des résistants. И после освобождения Франции, когда де Голль вернулся в Париж, Роман Гарри, он был приглашен на Quai d'Orsay, наша Смоленская площадь, Министерство иностранных дел, потому что все сотрудники Министерства иностранных дел, которые там работали при правительстве Петена, они все были антисемитами, все их называли коллаборационистами. Уволить их сразу было сложно, потому что в их руках были все, скажем так, ниточки международные. Поэтому было создано два Министерства иностранных дел, одно из которых было сформировано из участников сопротивления и тех, кто воевал в свободной Франции. Donc Gary va commencer sa carrière au Quai, mais en tant que tout petit secrétaire d'ambassade, et sa première mission, c'est en Bulgarie pendant les procès staliniens. Et en 1949, il arrive à Sofia en plein hiver, par moins 30, dans un appartement pas chauffé. И вот свою, скажем так, дипломатическую карьеру он начал в довольно низком ранге, он был одним из секретарей посольства. И первая, скажем, дипломатическая миссия была в Болгарии в 1949 году, когда еще был сталинский период. И он вспоминает в этой поездке, что это была зима, и его поселили в квартире, в которой не было отопления. Et donc, il va rester 1 an à Sofia, après quoi il est rappelé à Paris, et on lui propose, alors, une première mission en Russie, mais les Russes ne veulent pas de lui parce qu'ils trouvent son premier roman pas assez pro-советик. Он провел год в Болгарии, после этого его отозвали в Париж, и второй его дипломатической миссией должна была стать поездка в Россию, но правительство России отклонило его кандидатуру, потому что, как по неофициальным сведениям, как было ему сказано, его первый роман был, скажем так, не очень просоветский. Et donc, on lui propose la Grèce, mais l'ambassadeur français de Grèce a dit qu'il ne veut pas un juif dans son ambassade. Вот. Второе предложение, которое он получил, это дипмиссия в Грецию, но там по непонятным причинам, но по вполне понятным, посол Франции в Греции заявил, что он не хотел бы видеть евреев в своем посольстве. Donc, il va être pris en main par un très grand ambassadeur qui est un écrivain et un intellectuel qui s'appelle Henri Opnaud et qui va faire la carrière diplomatique de Romain Gary. Но в конце концов он получил предложение от месье Опно, который был дипломатом, в то же время писателем. И благодаря господину Опно
началась, можно сказать, писательская карьера Гарри. D'abord, il aime les gens qui ne sont pas conformistes. Il reçoit tous les jours des artistes à sa table et il dit enfin un diplomate qui ne sera pas ennuyeux. Значит, почему он так проникся к Гарри? Потому что он не был консерватором, в его доме всегда были люди, скажем так, разных взглядов, и его любимой фразой была такая, что дипломат, настоящий дипломат, не должен быть занудой. Alors, dans l'intervalle, son livre est paru en langue française en 1945 et c'est un succès immense. Et il va recevoir pour ce prix en 1945 le prix de la critique. C'est à l'époque un prix très important. Гарри? Oui, Gary. Значит, его первая книга на французском вышла в 1945 году, и он получил престижную французскую литературную премию, потому что этот роман был высоко оценен читателями. Et donc, il va suivre une carrière mixte, donc parallèle, comme beaucoup de diplomates, comme Paul Claudel et tout ça. Il va donc être à la fois diplomate et écrivain. И так началась его, скажем так, двойная карьера, как, допустим, Поль Клодель, он был одновременно и дипломат, и писатель. Donc, il va avoir, grâce à Opnaud, il va aller d'abord en poste à Berne, puis il a un poste assez important à New York, où il est porte-parole de la délégation française à l'ONU. И вот благодаря, скажем так, покровительству писателя-дипломата Опну, сначала его послали в Берн, он был в дипломатической миссии, французской дипломатической миссии в Швейцарии. После этого его направили в Нью-Йорк, и затем он был представителем постоянной комиссии Франции при ООН. Ensuite, il ira aux États-Unis, mais il sera consul, c'est le sommet de sa carrière diplomatique. En 1956, il ira à Los Angeles et il sera consul général de France à Los Angeles pendant 6 ans. И можно сказать, что пиком его дипломатической карьеры, это 1956 год, стало назначение Ромена Гарри генеральным консулом в Лос-Анджелесе. Он переехал из Нью-Йорка в Лос-Анджелес. Et donc, il va publier plusieurs livres et en 1956, il obtient pour la première fois le prix Goncourt, parce qu'il va l'avoir 2 fois, c'est le seul cas dans la littérature française, pour son roman écologique qui s'appelle Les Racines du ciel. И тогда же, в 1956 году, он первый раз был удостоен Гонкурской премии. Нужно сказать, что он 2 раза получал Гонкурскую премию. Это единственный случай в истории, скажем так, литературы Франции, когда один писатель получал 2 раза Гонкурскую премию. Это, значит, он получил эту премию за свой роман «Корни неба», да. «Écologie, корни неба». Dans ce livre, il parle de l'extermination des animaux sauvages et de la disparition de la nature. Et il demande que l'être humain, c'est très futuriste, c'est très en avance sur l'époque, il demande que les hommes respectent les animaux et la nature. Этот роман был посвящен проблемам экологии, проблемам уничтожения редких видов животных, вырубка лесов. То есть он призывал людей жить в мире вместе с природой, потому что иначе природа будет мстить. И в этом плане можно сказать, что он был как бы провидцем, потому что то, что proисходит сейчас, это он предвидел уже тогда. И призывал людей не совершать этого. Donc, il va devenir un écrivain extrêmement célèbre. En 1960, il fréquente les milieux du cinéma grâce à sa première femme, Leslie Blanch, qui travaille elle-même pour le cinéma. Et Garry va avoir des contacts avec les producteurs de Hollywood et les droits de certains de ses romans vont être vendus au cinéma. В 1960 году, благодаря своей жене Бланш, которая, помимо того, что она была главным редактором журнала Vogue, она была тесно связана с кинематографическими кругами. И вот тогда, в 1960 году, он был принят продюсерами Голливуда, вот, и передал права на экранизацию некоторых своих романов. Alors là, il va rencontrer une très jeune actrice de cinéma qui s'appelle Jean Seberg, qui a 17 ans et qui a été choisie par
réalisateur Otto Preminger, pour jouer la Jeanne d'Arc. Там в Голливуде он повстречал 17-летнюю актрису, которая, несмотря на свою молодость, уже была приглашена на роль Жанны Дарк. Et donc, il va quitter Leslie pour vivre avec Jean Seberg, qui a donc, il a 49 ans et elle a И 18 ans. он расстался с Лесли Бланш и связал свою жизнь с 17-летней актрисой. Voilà. Et donc, c'est la fin aussi de sa carrière diplomatique. Il va rentrer en France et désormais, il ne vit que du produit de ses œuvres. Mais il est très célèbre. Hein. Это был конец его дипломатической карьеры, ему было 49 лет. Он покинул Соединенные Штаты и вернулся во Францию. Он жил за счет доходов от своих произведений. Et donc, ce qui est intéressant encore, c'est que au début, après les événements de mai 68, la révolte étudiante, il est en disgrâce auprès de la presse d'extrême gauche. C'est ce qui va l'amener à créer un écrivain imaginaire, Émile Ajar. В 1968 году происходили волнения во Франции, студенческие волнения во Франции, так как он принял сторону крайне правых, на него начались небольшие гонения, поэтому он начал, скажем так, работать под псевдонимом. Émile Ajar. Émile Ajar. Alors, ça a occupé la presse française, la création de cet écrivain dont on disait que c'était un génie, alors qu'on disait que Gary était un écrivain vieillissant, va occuper la critique française pendant plusieurs années, puisque Gary, avec son deuxième livre signé Ajar, qui s'appelle La vie devant soi, va obtenir sous un autre nom, une deuxième fois, le prix Goncourt. А вот объясняется, почему он 2 раза получил Goncourtскую премию, потому что 2-ю премию он получил под псевдонимом. Это со свой роман «Жизнь перед тобой». «Жизнь перед тобой». И там этот роман был опубликован под псевдонимом Ажар. И критики писали, что Гарри, он уже постарел, и вот новый Азар, который пришел на смену Гарри и создал шедевр, и за этот шедевр он получил Goncourtскую премию. Donc il ne dévoilera jamais, il va encore écrire 2 livres sous le nom d'Ajar. Он написал еще 2 книги под псевдонимом Ажар. Et il va continuer à publier en même temps, il écrit les 2 œuvres en même temps, il continue à publier des livres sous le nom de Gary en même temps qu'il publie sous le nom d'Ajar. И, что самое интересное, он продолжал публиковать книги под своим, скажем так, именем Гарри, по своей фамилии Гарри. То есть параллельно один и тот же писатель publicavался под 2 разными именами. Et ce qui est très intéressant, et qui est unique dans l'histoire littéraire, pas le pseudonyme, mais le fait qu'il demande au fils de sa cousine de jouer le rôle d'Ajar. C'est-à-dire qu'il y a un personnage qui dit « Je suis Émile Ajar ». Он был, конечно, интересным человеком. Ажар должен был появляться на публике. Поэтому он попросил сына своей двоюродной сестры, который исполнял роль Ажара. Et donc, Gary ne dévoilera jamais de son vivant l'identité d'Émile Ajar et aucun critique ne sera capable de dire que c'est Romain Gary qui est l'auteur des 2 œuvres. И это было сделано с таким мастерством, что даже самые дотошные критики никогда не могли доказать, что Гарри и Ажар – это одно и то же лицо. Все считали, что Гарри – это Гарри, Ажар – это Ажар. Alors, le 2 décembre 1980, il rentre chez lui après avoir déjeuné avec son éditeur et il se tire une balle dans la bouche. Le 2 décembre 1980, dans l'après-midi. 2 декабря 1910 года, вернувшись от своего издателя, он застрелился. Il s'est suicidé. Oui. Он покончил жизнь самоубийством, пустил себе пулю в рот. Et il a laissé un testament qu'il a chargé son fils de révéler à la presse quand il l'aurait décidé et qui s'appelait Vie et mort d'Émile Ajar, où il explique toute l'affaire, comment il l'a montée, comment il a berné la presse et les journalistes pendant 10 ans. В своем завещании он завещал своему сыну издать последний роман, который не был издан, как
котором раскрывалась вся тайна Эмиля Ажара. Et donc, il a écrit 25 romans au total. Всего он написал 25 романов. Et il écrivait aussi une œuvre en anglais, c'est-à-dire qu'il adaptait lui-même, il était très célèbre aux États-Unis, et il écrivait des versions américaines de certains de ses livres. Он был очень популярен в Соединенных Штатах, поэтому он написал 9 вариантов своих романов специально для американских читателей. Alors, ce qui est aussi tragique, c'est que donc Jean Seberg va, elle, s'engager dans des combats politiques auprès des Noirs américains qui vont l'exploiter et elle ne pourra plus tourner aux États-Unis et elle va connaître une fin tragique, c'est-à-dire qu'elle meurt en 1979 dans des conditions très troubles. Нужно сказать, что его жена, молодая жена, она участвовала в акциях протеста против угнетения черного населения Америки, Северной Америки. Это ее политическая борьба не пошла ей на пользу. Умерла она в 1978 году в очень стесненных обстоятельствах. Voilà ce que je pouvais vous dire rapidement, très rapidement, sur cet écrivain français. Вот вкратце, очень быстро, сжато то, что Мириам хотела вам рассказать об этом французском писателе. Voilà, je vous remercie. Спасибо. Je peux poser quelques questions. Pourquoi est-ce que votre biographie sur Romain Gary s'appelle Romain Gary Caméléon? Pourquoi Caméléon? J'ai parlé que de ça pendant toute mon intervention. Об этом нет. Для тех, кто не понимает французский, я переведу вопрос. Почему один из биографических романов назван Гарри Хамелеон? И госпожа Мириам ответила, я это рассказал в течение утра. Par hasard et par ailleurs, si vous voulez, il trouvait légitime, et il avait raison, d'inventer sa propre vie et de raconter des histoires très différentes. Notamment, il a raconté sur sa naissance, sur son père, des histoires très différentes. Il a parfois dit que son père était un diplomate, un noble polonais, et surtout, il a surtout prétendu que son père était l'acteur du cinéma muet russe, Ivan Mosjoukine. То есть это человек, который сам создавал свою жизнь. То, что он хотел, то он и говорил. В частности, когда он рассказывал о своем отце, сначала он говорил, что его отец был дипломат, потом он говорил, что его отец вообще был артистом русского кинематографа и снимался в этих фильмах без звука, которые тогда только начинали сниматься. То есть он считал, что он имеет на это право, и, может быть, поэтому его биография может быть названа «Хамелеон». Voilà, donc il a expliqué ça de façon très précise sur la manière d'inventer sa vie dans un très beau roman qui s'appelle Les Enchanteurs. Non, Attendez, oulala, je suis tellement fatiguée. 5 conférences en 5 jours. Oui, c'est Les Enchanteurs. Non, oui, je suis pas sûre. Je suis pas sûre, mais je crois que c'est Les Enchanteurs. В одном из своих романов он описал об этом, что он создавал свою жизнь так, как он хотел. Oui, chaque chapitre s'appelle « C'est merveilleux d'avoir une légende, il ne faut pas hésiter à mentir ». Oui, pour lui, la vérité factuelle n'avait pas toujours de l'importance et c'était un homme. Pourquoi j'ai dit le caméléon? Parce qu'il avait la capacité de s'adapter à toutes les circonstances et surtout de vaincre la réalité. Это почему биографический роман был назван Гарри Хамелеон? Потому что это человек, который умел приспосабливаться к тем условиям, причем так приспосабливаться, что даже какие-то вымышленные истории, они казались реальными. То есть он не считал зазорным, он говорит, нужно лгать правдиво, и тогда все примут это за чистую монету. То есть он не то что хамелеон в плохом смысле слова, а именно в хорошем. Так, как он хотел, так он и жил. Для меня он просто кажется очень искренним и открытым человеком. Поэтому меня как-то... Oui, alors, pour la dame, c'est considérer Garry comme un homme très ouvert, très sincère. Et voilà pourquoi Caméléon... Mais on peut être sincère et créateur.
Ça n'a rien à voir. Il n'était pas un policier. Il n'était pas chargé de faire une enquête policière. C'est un artiste. Ça n'a rien à voir. Да, нужно не забывать, что он не был полицейским. То есть он, хотя он изучал право, все-таки юриспруденция это точно наука, он был артистом. Он был артистом в душе и по своей жизни, поэтому... Sauf qu'il avait, c'est un grand écrivain. Да, ну, то есть он был, прежде всего, великим писателем. Да, возможно, что-то он делал специально для своей матери, чтобы она была гордилась. C'est vrai que cette année, c'est l'année de Romain Gary en France. Oui, C'est à cause de son centenaire. oui, В этом году oui, во mais Франции... 1914. Да, он родился в 1914 году, и во Франции сейчас 14 год объявлен годом Гарри. Празднуя его столетие. Et d'ailleurs, on va publier son premier roman inédit qui avait été refusé par tous les éditeurs, qui s'appelle Le vin des morts, que j'ai lu en sous forme de manuscrit et qui est un roman, je sais pas, enfin, qui avait été refusé par tous les éditeurs parce que c'était pas encore Gary tel qu'on le connaît, très loin de là. Mais c'est un roman très violent et tout à fait fou. Le vin des morts. Это первый роман, который, в принципе, был отвергнут всеми издателями, очень жестокий роман. «Вино мертвых». «Вино мертвых». И вот в этом году этот роман будет впервые издан, потому что в память о Гарри и в знаменование 100-летия со дня его рождения. En français, Oui. mais la professeure de la plus, excusez-moi de commencer. Est-ce qu'il y aura la traduction de votre roman en russe? De ma biographie, elle est traduite en russe. Non, non, la biographie que j'ai écrite sur Gary, elle est publiée chez Edom en russe. Parce que voilà, dans notre mentalité, peut-être voilà, ce animal caméléon n'est pas positif. Oui. Si, très peu. Non. Mais chez nous, caméléon, quand on dit caméléon, c'est dans le sens péjoratif. C'est plutôt négatif. Ah, d'accord. Un homme qui... Non, mais là, c'est pas du tout, c'est lui qui a dit ça. Excusez-moi, mais j'ai repris ça dans ma biographie parce qu'il l'a dit lui-même dans ses interviews imaginaires qu'il a rédigées lui-même, les réponses et les questions. Il dit, il y avait un caméléon qu'on a posé sur un tissu bleu, il est devenu bleu, sur un tissu rouge, il est devenu rouge, et quand on l'a mis sur un tissu écossais, il a éclaté. Значит, не случайно был выбран название романа, это термин «хамелеон», потому что этот термин был создан самим Гарри. В одном из своих выдуманных интервью, а он их выдумал достаточно много, он писал, что писатель должен быть как хамелеон. Представьте, хамелеона кладут на красную ткань, он становится красным, хамелеона кладут на синюю ткань, он становится синим, а потом его кладут на плед шотландский, и он взрывается, потому что такого цвета он принять не может. Et d'ailleurs, dans le deuxième livre que j'ai consacré à Gary pour le 25e anniversaire de sa mort, parce qu'on a exposé ses manuscrits, eh bien, j'ai appelé le deuxième livre Romain Gary, l'enchanteur, du titre de son livre. А вторая книга, посвященная Гарри, это биографическая книга, Мириам назвала ее уже «Вдохновитель». «Вдохновитель», потому что, ознакомившись с материалами, с которым она получила доступ, она несколько иначе посмотрела на жизнь и творчество Гарри, поэтому нужно начинать с «Хамелеона», а продолжение читать уже дальше. Vous aviez une question? Vous avez écrit trois biographies. Pourquoi exactement ce genre? Pourquoi c'est intéressant pour moi? Parce que je viens du même monde, je suis une juive polonaise. Почему был задан вопрос, почему были выбраны именно эти люди? Ah, ça, c'était des commandes d'éditeurs. Je suis romancière et c'était la première fois, c'était une commande
Et donc, comme ça a eu un succès international, on m'en a demandé d'autres. Да, то есть вопрос был задан, почему именно биографический роман? Вот, ну, госпожа Мирьяма сказала, что это был заказ издательства. Она писатель-романист. Но так как эта тема близка, и эти люди ей близки, она согласилась. И вот сначала это был Гари, потом, сначала это был Леви, потом Гари, и сейчас третье, посвященное нашему соотечественнику. Il y avait une dame au fond. C'était laquelle, voilà, la résistance, parce que Gary était fait cette connaissance avec Saint-Exupéry. Ah. Peut-être. Non, ils étaient tous les deux des hommes du général de Gaulle, mais ils se sont pas rencontrés du tout. Non. Да, то есть встречался ли Гари с Антуаном Сент-Экзюпери. Вот. Но они были в армии де Голля, но они не встречались. Gary, il n'était pas pilote, hein, d'abord. Même s'il le dit, il était pas pilote, il était observateur. C'est-à-dire que c'est pas du tout, il est assis enfin, maintenant il y a de l'électronique, mais avant il y avait un navigateur à côté du pilote. Но нужно не забывать, что Сент-Экзюпери он был летчиком, пилотом, а Гари, он не был пилотом, он был штурманом. Он был штурманом, он сидел рядом с пилотом. Écoutez, ça m'a pris 5 années de ma vie. D'ailleurs, pour chaque biographie, 5 ans, à plein temps. Et pour Garry, j'ai voyagé beaucoup. Je suis allée, bien sûr, à Vilno en Lituanie. Je suis allée en Amérique. Je suis allée en Angleterre. Je suis allée à Los Angeles. Je suis allée, et j'ai surtout interviewé 120 personnes qui l'ont connu. Et j'ai surtout eu accès, grâce à la lettre officielle que son fils m'avait donnée, à toutes les archives qui étaient fermées. Elles ont été ouvertes pour moi, les archives de l'armée, les archives du Quai d'Orsay et la correspondance d'éditeurs. Значит, был задан вопрос, готовя к публикации тот или иной роман, создавая тот или иной биографический роман, что делала госпожа Мирьяма? Приходилось встречаться со столькими людьми, ездить по всем странам. Да, допустим, вот когда она приступила к первому роману, биографическому роману о Гари, она была в Вильно, в Литве, получила доступ к архивам, если такое было возможно. Она ездила по Соединенным Штатам, была в Нью-Йорке, в Лос-Анджелесе, во всех тех местах, где жил и работал Гари. Она проинтервьюировала, скажем так, взяла интервью у более чем 120 человек, у людей, которые знали, которые как-то общались с Гари. И благодаря помощи своего сына он сумел получить разрешение, и она получила, благодаря этому разрешению, она получила доступ к архивам Министерства иностранных дел, Министерства обороны, то есть обширное, большое количество документов, с которыми ей пришлось ознакомиться, чтобы более детально описать жизнь, скажем так, творчество Гари, Ромена Гари. Je vous conseille de lire La promesse de l'aube. C'est un livre magnifique qui raconte son enfance avec sa mère. La promesse de l'aube. C'est traduit en russe. C'est traduit en russe. Je vous conseille de lire La promesse de l'aube. Moi, je n'ai pas un point de vue objectif. Quand on fait ce genre de travail que je fais, tout est intéressant. On devient un pervers polymorphe parce qu'il y a des renseignements partout. Какой роман Гари госпожа Мирьям посоветовала прочитать первым, и какой роман больше всего нравится ей. Она сказала, что, по ее мнению, все романы очень хорошие, но она рекомендует сначала прочитать «Утренняя клятва», «Обещание на рассвете». Я просто очень сложно переводить литературно, потому что каждый переводчик дает свое толкование. Je dis que c'est difficile de dire le nom de tel l'œuvre, parce que chaque traducteur est dans sa vision.
Скажите, пожалуйста, а вот правда ли, что в годы войны мать Каролин, находясь на территории, написала целую пачку писем своему сыну, и задание передала в Швейцарию, и там раз в 2 недели, допустим, эти письма не отправляли, и несколько лет, в тот момент, когда она уже его не была, Oui. Une question. C'est vrai ou non que sa mère, qui était sur le territoire occupé du gouvernement de Vichy, au sud, elle a écrit une énorme quantité de lettres Je sais. Alors, c'est justement le contraire. Ça montre ce que c'était que la création littéraire. C'est le contraire. Quand Gary est parti s'engager dans la France libre, sa mère était déjà gravement malade d'un cancer de l'estomac. Elle était à l'hôpital. Elle avait perdu la gérance parce qu'elle était juive de son pension de famille et il savait qu'elle allait mourir. Et il pensait peut-être que lui, il serait tué aussi. C'est lui qui a écrit 200 lettres qu'il a chargé à ses amis de remettre tous les jours à sa mère à l'hôpital. C'est le contraire. Здесь было наоборот. К этому времени ее мать, которая находилась на оккупированной территории, она уже была неизлечимо больна. У нее был рак желудка. Ее положили в госпиталь. Она ничего не знала о судьбе своего сына. Это Гарри написал 200 писем, которые он просил своих друзей, если появится возможность, отсылать своей матери. Потому что мать считала, что он погиб, а он считал, что мать погибла. Но все равно он писал письма. Это он написал 200 писем. Так что... Вот. C'est lui qui a écrit. Oui. Merci. Dans quel tirage la jeunesse française libre, alors Les jeunes en France, ils savent l'œuvre de Gary. Oui, il est extrêmement célèbre. C'est une des meilleures ventes en librairie, oui. Наилучший, скажем так, уровень продаж в книжных магазинах. Молодежь интересуется. Merci.